Я вас в ефірі телеканалу Миколаїв, програма Контраргумент пост І зараз я хочу представити наших гостей. Це Тетяна Губська, старший науковий співробітник Миколаївського обласного краєзнавчого музею і Михайло Труфанюк, директор комунального підприємства Миколаївська ритуальна служба. Доброго дня, вас з нашій студії. Тема у нас така: ми будемо продовжувати вчорашню розмову, певним чином продовжувати. Можливо, якимось чином ми зможемо розставити крапки над. І хоча я вважаю, що ця тема тема Миколаївського некрополя це не крапки над і а подовження бесіди набагато пізніше. А, але перш, ніж ми розпочнемо нашу бесіду, я пропоную подивитися уривок з виступу э, команди КВН «Уральские пельмени». Ну так, скажем, для затравки. Будь ласка. На какую глубину будем? А недалеко за недалеко закапывать. Ну да. примерно. Ну на глубину вытянутой руки. А в смысле? Хочу кладбищенских мародеров изловить. Ну, в общем-то, сценка достаточно известная, как женщина пришла в похоронное бюро заказывать себе похороны. Собственно, да, никто не говорил, что кладбище, тема должна быть обязательно серьезная. Но, тем не менее, кладбищенские мародеры. Вчера мы много об этом говорили. В общем-то, кладбище Николаевские достаточно серьезно страдают от этого. Татьяна Николаевна, вот тема настолько вам близкая, для вас она только начинается, Михаил Анатольевич. А, вот я знаю, что и вы тоже пытаетесь отловить кладбищенских мародеров. Ну, У вас получается? И есть такая мечта. К сожалению, пока она не осуществима. Возможно, это прозвучит несколько так гротескно. Наверное, это была бы та единственная ситуация в моей жизни, когда я бы потеряла над собой контроль, потому что видеть людей, которые изгаляются над скелетом, которые грабят покойника, которые разбили памятник, уничтожили имя. Да? Десятки людей работают над тем, чтобы восстановить это все. Приходят добровольцы своими руками, собирают. Люди роются в архивах, люди стараются как-то сохранить это чудесное место, а другие приходят и просто цинично и ужасно делают свое грязное дело. Естественно, не самое даром. обидное, что делается это, это, в общем-то, ну просто так. Ради ну, какого-то... Нет, нет, не нет? совсем так. Это делается исключительно... Вообще две причины, сколько мне позволяет мой почти четвертьвековой опыт хождения по кладбищу этому. Две причины. Первая – это материальная заинтересованность. Я помню те времена 90-х годов, когда ни одного субботника, ни одного сотрудника, никто ничем не интересуется, люди боятся приходить на кладбище. Это все испытали николаевцы. Мы бы ходили чаще, но мы боимся. Кого не знаем, но боимся. Дикие заросли. Можно понять, да? Нормальный человек в такое место не пойдет. И там было засилье вот этих мародеров, вандалов, я не знаю даже, как их еще назвать, надо культурно все-таки, мы в прямом эфире, да. Я думаю, каждый для этих людей имеет свое название, и они открыто, не таясь, меня что ли, музейщицы им было бояться, да. Они рылись в этих могилах совершенно спокойно, не скрываясь. Прямо вот рылись Совершенно в спокойно, и это свидетели там очень многие люди, те, кто в то время приходил со мной, таких было людей мало, но, слава богу, они были, всегда такие люди находятся. И понимаю, что я не могу ничего в данный момент сделать. Они видят, что я без телевизионщиков, стало быть, и им тоже ничего. Чего бабу-то музейную боится, сумасшедшую? А вас уже знали? Ну да, конечно. Вот. Я понимала, что начну ли я их ругать или кидаться камнями, это же глупо будет по-детски. Что нашли? Ну так из карманчика вытащит, плюнет так. Вот, вот в этот Таша все так плохо, вот пару колечек. Этот расценки где-то 90-е годы, да вот. Я говорю, а сколько же будете просить за него? Хочу 35. Хочешь, тебе за 20. Я говорю, да, <къем> мягко выражаясь, оставь себе. Были такие у нас перепалки, находили тогда. Чем торгуют? Людей очень интересует, и все у меня спрашивают, Таня, что ж там находят? Я не знаю, находят ли там оружие и награды. Я не уверена, что с наградами хоронили. Я прихожу после, когда уже все ограблено, да? Я не знаю, лежал адмирал с наградами, я вижу останки из вывернутого гроба. Зачем выворачивают гроб? Вот такой вопрос, да, может быть не описано ни в одних учебниках по некрополистике. Потому что под подушку иногда укладывали какой-нибудь дорогой для покойника, там какую-то вещь личную, да, какие-то монетку, там, ну, традиция такая сохранялась. Вот, чтобы не морать, так сказать, рук, просто гроб переворачивается, там еще обшаривается, только потом они уходят. Уходят эти, приходят другие. Те, кто на всякий случай еще проверяет, найдено, не найдено, вдруг чем-нибудь пропустили, забыли, с кармана выронили, Потом сатанисты приходили, черепами торговали, делали из них карандашницы, подсвечники. Ну, я вчера не зря показала эту фотографию ужасную. Да? Это ж, не я же выложила эти черепа в таком виде. Вот. Все это прошли мы, Татьяна Филиппова, вот наша, режиссер наш режиссер Наждана, много тоже там ходила с нами. Съемки мы тоже там делали. То есть это корыстное наживо, что находят. Зубные коронки снимают, детские игрушки, крестики с каждого. А тогда даже простой человек, извозчики, небогатый человек имел крестик обязательно. Даже малюсенький золотой крестик, это была не, не такая-то уж непринадлежность к высокому чину. Эполеты, погоны, ремни, пряжки, солдатские. То есть все то, что то имеет ценность все, что у можно хотя бы что-то, хотя бы что-то продать. Много лет назад, вот, насмотревшись на этот кошмар, когда до 50 черепов вот, приходишь на кладбище, вот усеяно костями, прямо как в легенде, в, в летописи в древнерусских, прямо все усеяно воистину костями, полнейшее бессилие, ты не знаешь, что тебе делать. Тут какие-то мальчики играют, в футбол черепа швыряют, собаки лазят. Тут уже сатанисты ходят, выбирают. Понимаете, вот, вот что было у нас на кладбище нашем. И так выходит, что я вот в таком бессилии, в каком-то, не знаю, с такой злостью, тогда только-только телевизионщики заинтересовались. На кладбище вообще оно не проходило ни по каким каналам, нигде ничего. Как будто его не было. Город, которого нет, да, можно mm -hmm. так сказать. И вот, ну а что же вот там? А я говорю, вы знаете, прежде чем купить где-нибудь, какую-нибудь вещь, которая попахивает плесенью, поинтересуйтесь, откуда. Вопрос будет один. Нам в музей приносили. Дедушкина, бабушкина, что так плесенью пахнет? Где же ваша бабушка живет? На чердаке такой плесени не будет, музейщик знает. Там вещи высыхают, в сундуках вещи высыхают. Они могут покоробиться, они могут немножко покрыться плесенью, но это будет не то, что напитано с землей, понимаете. Вот. Мы почти все в музее археологами были в молодые годы, и нас не обманили. Я сказала, что прежде чем что-то приобрести, подумайте, возможно, этот крестик лежал на груди человека, умершего от туберкулеза, от сифилиса, от гепатита, от э, сибирской язвы. Понимаете, я уже потом... А такие захоронения тоже есть? Да, ну, масса совершенно. В этой книге у меня есть одно письмо. Не, ну как меня можно любить, когда все правду говорю, естественно. Я обратилась к господину Ганусовскому. я не знаю, он сейчас занимает должность, кто, совершенно без всякой обиды теперь уже. Я обратилась к нему за помощью. Выходило первое издание этой книги «Город мраморных ангелов». Я же не медработник, я же не медик, да. Я попросила, вот я список дам, от чего кто умирал. А вы, пожалуйста, напишите, что вот эту инфекцию нельзя трогать, там столько-то лет могилу разрывать. Я же не знаю, сколько, да? Я помню, там династии... А есть, я прошу прощения, да. а есть прямо вот есть документы, обязательно, где обязательно указано, где, причина где, смерти. Чего. а как же обязательно? И вы все вот Любой это врач свидетельствовал умершего человека. Это все было намного серьезнее, кстати, чем сейчас. Намного серьезнее. Вот. И я выписала огромные списки, у меня там были несколько сотен человек, Пожалуйста, напишите, если могилу вскрыть через 50 лет, через 100 лет, опасно ли это для здоровья, ибо я этого не могу знать никак, да, я историк. Письмо мое пролежало довольно долго, а потом ответ последовал о том, что прошло 25 лет, поэтому можно использовать под парк по законодательству, и это правда, если не было случаев особо опасных болезней, и прямо в скобочках, типа сибирской язвы. Я сейчас опять покажусь человеком странным, но я так возрадовалась Сибирской Азии, как нормальный человек не возрадуется. Только перед этим я рылась в архивных документах и нашла документ о том, что 15-летняя дочь нашего горожанина умерла от Сибирской язвы, такое-то число, все такое. Понимаете? Но даже я все это в книгу поместила, свое письмо, ответ, ниже вот этот, как говорится, комментарий. Да? Вы думаете, помогло? Ну и что? Вот эти же могилы. А ведь человек не мог быть один больной сибирской язвой на весь город. Эпидемиологическая ситуация была жуткая. Я все это к чему? Когда не действуют моральные нормы. Когда на костях можно умащиваться и строить какие-то заправки. Вы знаете, я вчерашнюю программу, вообще, честно говоря, не восприняла так серьезно. Совершенно. Такого еще не было. Кладбище внутри какого-то этого сервиса. Это как? Возможно, я слишком подхожу ко всему очень так остро, ну, что-то в этом есть ненормальное. Может быть, это двинулись бы они со своими этими автосервисами, как-то так своими. Там ведь есть еще и некоторые нюансы. А если человек экскурсию закажет по этому кладбищу, это как проходить мимо этих а машин? Есть, есть заинтересованные в экскурсии на вот сейчас, да, речь идет о старом еврейском меня кладбище. Насчет еврейского что я не знаю. Я, вот мы, мы несколько дней назад, когда готовились к программе, mm -hmm. мы посещали это кладбище. Впечатление, конечно, очень жуткое. Оно настолько, да, вот правильно вчера сказали о том, что э, старое кладбище, которое вот через дорогу, mm -hmm. оно просто в идеальном состоянии. Ну, по это сравнению вы с этим, знаете? Оно... Вот, подождите, подождите mm -hmm. еще, чуть-чуть пройдет время, уже почки распускаются. Я очень люблю сирень, кто же ее не любит. Посмотрите, как эта сирень забьет полностью все пространство еврейского кладбища, плюс дереза. Это то, с чем бороться очень трудно. Это без топора, без пилы пройти будет. Это сейчас еще что-то можно увидеть. Наше кладбище, к сожалению, субботников больших не скоро увидеть теперь. Потому что я вчера, по-моему, озвучила, покинули свои должности люди, которые делали грандиозные субботники. Вот. еще год тому назад самый большой субботник был сделан был Энерго. Люди относятся по-разному к людям, которые возглавляют эти организации, да? Но 950 человек, кто еще выведет и 97 Камазов мусора, кто вывезет? И, за ну, один может день? быть, найдутся. Я с... прошу, Если кто-то найдется, поверьте, я буду о вас также говорить всегда и очень хорошо и в книгу внесу, как я вношу всех, кто принимает участие в этом добром деле. Давайте чуть-чуть да, -да. да, Михаил Анатольевич, ну, вы всего несколько дней занимаете эту Второй. должность. Второй, да. Но, тем не менее, вы уже каким-то определенным образом познакомились, скажем так, со своим хозяйством. Вот, ну, ваше впечатление, что вы увидели? Я так предполагаю, что раньше, если вы бывали в этих местах, ну, вы бывали, ну, как, как человек, который пришел, да, вот, к своим родственникам. Теперь вы пришли как хозяин, как хозяйственник, скажем к так. К моему, вот, вопрос понят, к моему персональному счастью, земля Николаевщины хранит останки моего хорошего друга детства и все, более никого и надеюсь, что это будет как можно дольше вот в плане кладбищ, ну я вчера был на еврейском кладбище, я обошел его вдоль и поперек состояло представление, которое полностью разделяю с вашим, то есть оно конечно в ужасном состоянии и экскурсию туда вот можно проводить. Да? И... Вот сейчас мы находимся на Херсонском шоссе, да, вроде как все, жизнь кипит, машины ездят, там, транспорт, люди ходят, улыбаются, и попадаешь за этот забор, и все, и как вот абсолютно другая атмосфера, настолько гнетущая. Этот, эта атмосфера накапливалась годами, и мы вчера тоже об этом, я реплику сказал. Вот. Это не произошло сразу, это не произошло в ходе попила, там, кронирования деревьев. Это была бессистемная вандализация и скопление людей там с неопределенным местом жительства, различных представителей деструктивных культов. Вот. Или просто невменяемых людей, которые себя не относят ни к ГОТам, ни к кому-либо еще. Но могут, допустим, забрести на кладбище под воздействием каких-либо веществ и взять, свалить, допустим, очередное надгробие. И там это длилось, длилось довольно долго, и это видно, кладбище запущено. Сегодня, а я говорил, что я буду постепенно изучать ситуацию на всех кладбищах, и закрытых, и открытых, естественно. Помимо подготовки в общем к грядущему мероприятию, известному под названием проводки или гробки. Я сегодня был на Старорусском кладбище, я обошел практически всю его территорию, не щадя обуви. И, конечно же, тут немножко зацепило по-другому. Там, скажем так, последние захоронения были датированы на еврейском, я имею в виду, там 80-е годы. 1973 год. Я видел 80-й год Это на еврейском. Под захоронение. Да, но скорее всего было под захоронение. Здесь же я увидел... Целый плац истории, связанный с основанием города Николаева. Я увидел некогда именитых людей вот, военного сословия, купцов, чиновников, общественных деятелей. И просто кого-то, кто, видимо, был дорог своим потомкам. Я видел это надгробие и прочее. И, скажем так, то что, будет, то, что касается полномочий нашего предприятия, мы будем улучшать работу и в скором времени это можно будет увидеть. И, скажем так, убедиться в том, что мы не будем бросать слов на ветер. Но на территории того же кладбища находится э, православный храм. И у меня вот как вчера был вопрос к представителю э, еврейской общины города Николаева. Так сегодня я бы задал бы вопрос священнослужителям э, православным. Почему там есть мусор? Почему не видно действия паствы, которая ходит в эту церковь? Я, причем этот вопрос готов задать как, э, скажем так, прихожанин сам. Я православный, вот. И я не часто хожу в храмы, но тем не менее этот вопрос возник, почему, допустим, есть э, мусор, есть запущенность и прочее. И это тоже задача священнослужителей э, для того, чтобы, чтобы они передали тем, кого они окормляют э, по религиозным вопросам, чтобы люди потянулись. Поэтому вот мы говорили о том, что э, нет э, волонтеров, что раньше, допустим, были возможности создать больше людей. Я думаю, что при определенном подходе и сейчас можно много набрать людей, главное их увлечь идеей. Ну и, соответственно, если уже отойти от идейных вопросов в наш сугубо материалистический век, то у нашего коммунального предприятия есть средства, и у нас, что самое главное, есть... Вот у меня, как у мы говорим, что я работаю второй день. Да, но я чувствую команду, которая начинается от мэра, которая продолжается в лице руководителя ЖКХ Гайдержи, в лице руководителя департамента Коваленко и дальше по всей иерархии не очень сильно помогать. Я два дня, ну буквально как младенец, а я младенец и есть в должностном плане, uh -huh. скажем так, чувствую надежные руки. И я думаю, что вот эта команда, эта цепочка людей решит этот наболевший вопрос. Если уже взялись, то тут отступать нельзя, потому что общественность, она любит тех, кто сдерживает свои слова. А, соответственно, здесь уже вопрос поднят. Вопрос должен быть отработан. Ну, смотрите, вот территории и старого еврейского кладбища, и старого, и того, который рядышком, там же не, дело же не только в растениях. Дело в том, что кто ж, местные жители, да, все приносят вот туда свой а... мусор. Как-то как вот вы собираетесь поработать над этим. Так пустым? точно. И, вот как? А, я, извиняюсь, ответил по милицейски не так давно я был еще в рядах МВД и, конечно, лексика сохранилась. Ну, во-первых как я опять-таки возвращаюсь к вчерашнему дню, не ссорят там, где чисто. То есть, если человек увидит, что прибрано, то его спугнет как бы это как минимум. То есть не то, что перевоспитает. То есть тот, у кого хватает мозгов бросить за хлопичный забор кулек с отходами своей жизнедеятельности, он перевоспитанию вряд ли подвергнется. Но, по крайней мере, если он увидит, что там убрано, покрашено, побелено, и висит грозная табличка, это уже отсечет какое-то количество людей. Раз. Во-вторых, есть репрессивные меры, которые в принципе могут, ну, естественно, не уголовной ответственностью увенчиваться, но как минимум административное какое-либо и прочее, чтобы, допустим, угроза написана на табличке, а эта угроза есть, по сути, вот, члену общества, чтобы он не делал то, чего не положено, что она может воплощаться и в дела. Для этого необходимо осуществить, допустим, взаимодействие с теми же волонтерами, к примеру. То есть появление человека с мусорным пакетом, ну это дело одного потраченного дня и одной припаркованной машины и посмотреть, как оно кто-то носит, грубо говоря. То есть решить вопрос можно. Для начала надо убрать и потом биться за э, чистоту всеми доступными способами. Вы знаете, это не так трудно. Вы знаете, несколько лет назад э, мы с моей мамой, к сожалению, ныне покойной, посещали могилы родственников, которые похоронены вот на старом кладбище, и мы лично тоже пытались заниматься, мы останавливали каких-то ребят, которые несли секцию с, от ну, оградки. Кроме того, мы наблюдали такую картину: мусоровоз заезжает на территорию кладбища, сбрасывает мусор, разворачивается и уезжает. И такое есть, но, но это, это же в принципе вообще уже я не знаю, на ни, какие ни, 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 ни уши не налазит как ну, Тут дело... вопрос... я даже не знаю чего это вопрос морали ну это вопрос морали он касается целого ряда лиц начиная от водителя мусоровоза заканчивая от того кто дал ему указание понятно что здесь есть как бы ничто просто так не бывает одно дело вести за несколько километров другое дело за один километр и так далее. С этим надо бороться. Опять-таки, э, любые проблемы, застарелые проблемы, они, во-первых, комплексные, во-вторых, долгоиграющие. То есть, мгновенно, если, там, допустим, хочется попиариться, можно там лозунгами ограничиться и все, и каким-то поверхностным субботником. Но сейчас э, лично у меня руководителя, настрой немножко другой. То есть, э, поверхностной уборкой по краю кладбища мы сейчас э, не можем ограничиться, как бы это не было бы удобно, допустим, те, кто привык так убирать. Ну, опять-таки, я доктор, и переход на неврачебную должность меня не делает, скажем так, выбывшим из рядов медиков, а мы привыкли к чистоте, вот, особенно в операционной. То есть есть свое представление об этом, если удастся реализовать какой-то значительный процент этого представления о том, как должно быть на кладбище, это будет видно э, как нашим союзникам в этом деле, так и оппонентам, тем, кто захочет прийти, увидеть, конечно, что-то не сделано. Касательно растений. Ну, сирень красивое растение. В случае должного подхода к ней человека с секатором она сможет где-то украсить, а где-то скрыть, скажем так, изъяны кладбищенские и в то же время не мешать проходу. То есть какой-то трафик по кладбищу проложить, это тоже не есть проблема. Касательно дерезы и осоки и прочих растений, которые путаются по ногами и не дают нормально ходить, то для этого есть определенные газонокосилки различных видов. Мы сейчас рассматриваем этот вариант, поскольку, допустим, вот старорусское кладбище, там необходимо вырубить массу вот этих кустов. Я сейчас не берусь называть их, точно эти лошади. Есть, ну это вот застаревшая делизанда. Да, это делеза, да. Она уже вот, такая то есть про прорезать дорожки, где только можно, без фанатизма. Вот. Но, скажем так, чтобы было видно, чтобы человек, хотящий, хотящий пройти по этой территории, в конце концов увидел свою обувь в нормальном состоянии, как минимум. Вот. А касательно просевших площадей под памятниками, где-то mm -hmm. это подкоп, где-то это естественная эрозивная, допустим, дисфункция почвы где-то просела, промоина какая-то, лопнула плита, допустим, упала вниз. Ну, есть грунт, который можно брать и, скажем так, засыпать эти изъяны, делать их недоступными для животных, для асоциальных элементов. Во-вторых, есть и строительные отходы, то есть мы будем вести работы по тому, чтобы привлекать подобного рода, скажем так, вещи на... А так делают. Люди делают ремонт, а они вот этот строительные отходы, которые люди выбрасывают, забирают и где-то там вот, где-то дорожки вымачивают. Ну, да, тут, ну дорожки как, мы как будем вариант. вымачивать, думаю, более красивыми вещами, чем отходы. Нет, а вот... я, имею в виду, я имею в виду, что есть яма, да засыпали сверху, что-то красивое положили, но уже яма, как бы, да есть, есть вот. шанс, что она не просядет В, в плане реставрации, захоронений, скажем так, старинных на Старорусском кладбище, то вот мое пока предварительное видение, вот, к примеру, есть памятники, которые, допустим, вандализированы, то есть надгробия либо разрушены ударами чем-то вроде кувалд, ломов и прочего, свернуты этими ломами в качестве рычагов, есть сваленные просто, когда, я, допустим, человек уперся, свалило, оно упало, то есть естественно, сейчас ресурс на то, чтобы восстанавливать эти надгробия нету, но для того, чтобы хотя бы провести для начала инвентаризацию, что убито полностью, где можно, допустим, покрыть ограду краской перед этим, обработав ее. Потому что опять-таки ограды сложного рельефа, это человека сейчас уйдет просто нереально. Поэтому э, вопрос ползучего восстановления, поскольку это что? Это музей под открытым небом. И я вот хочу как бы пользуясь тем, что нахожусь в эфире. Мне этих вопросов позадавали, как вновь назначено, наверное, раз в 50 за два дня. Там не страшно, не страшно. На мой взгляд, ну, во-первых, медики, а я медик, они имеют дело со смертью с первого курса обучения, когда труп ты анатомируешь, допустим, Я и так далее. такие страсти. То есть поэтому не страшно. А во-вторых, кладбище это, скажем так, место, где мало людей и где есть много поводов задуматься и о бренности нашего бытия, что-то пересмотреть, глянуть на то, ну, да, какие это, люди что, это были. если человек нормально воспитан, да? Мы тоже вчера об вот. этом... Ненормальные, они обычно пугливые и при наличии, скажем так, жесткого, системного и длительного противодействия, они выведутся сами собой до санитарного минимума, скажем так. То есть в терминологии. Ну, медик. То есть, если я вижу, допустим, прошел, и увидел несколько бомжатских обжитых мест, где, допустим, есть лежки, где сушатся белье и прочее. Я понимаю, что я, допустим, стоит? стоят детские. Тазики, да. То есть я понимаю, что здесь по отношению это все-таки это человек, как к нему не относиться. Я даже достал немножко, я подвел слово бомжатское, но немножко вульгарное по отношению людям этой категории, но тем не менее. То есть это человек, и к нему надо относиться комплексно. И ну, лицо без определенного места жительства, это тоже философия. То есть ты ему особо не объяснишь, что вот там нельзя здесь лежать, а где он пойдет лежать дальше. То есть им необходимы должны заняться службы как и санитарные, так и социальные. То есть здесь таким образом мы должны подключить еще, скажем так, группу лиц, которые занимаются обеспечением жизнедеятельности и возвращением в лона социума подобных людей. Не, ну я смотрю, вы вот так вот комплексно ко всему подходите. Говорить Николаевна. легко. Главное, чтобы этот комплекс лоно воплотился дело. в реальные дела. Не, Николаевна, а вот сегодня продолжают что-то искать э, в этих могилах? Или в принципе уже все Не что Просто можно продолжают. Было? В этом году повторно стали вскрывать могилы, вскрытые в 90-е годы. Вообще пик вот пришелся на 90-е годы. Потом все позарастало, где-то позакладывали руками наших Николаевцев кстати, тех же студентов, которые приходили до сегодняшнего дня, звонят, и те, говорят, а те, главное, вы там будете, а мы бы хотели, а вот помните, мы убирали могилу, а мы бы еще убрали. Все уже позарастало, и нынешнее новое уже поколение мародеров думает, что все не вскрыто. Вот я прошлась, я там и зимой хожу, в принципе, хожу, стараюсь побольше находиться. И я прекрасно вижу опять скрытые могилы. Но ну, появилось желание, извините, опять же, из области юмора, табличку, господа, не утруждайте себя, да, говорится, до вас уже тут кто-то был. Я хочу показать фотографию. Навряд кто-нибудь ее видел из наших горожан, хотя она вошла в мою книгу, второе издание «Город мраморных ангелов». Ушел из жизни в прошлом году чудесный наш горожанин Ворошнин, да, Владимир Геннадьевич. Когда-то он принес мне эту фотографию, Татьяна Николаевна, вы ее узнаете? Я говорю, конечно. Эта фотография из скульптуры Христа стояла на могиле Матильды Францовой, дочери одного из основателей нашего, жены одного из основателей нашего музея. Я помню ее в раннем детстве. Я помню те группки людей, которые по заросшему кладбищу пробирались к этой скульптуре и что-то пели божественное. Это были католики, у которых не было в нашем городе храма, они не могли молиться, костел был закрыт. Потом я эти же песнопения услышала в нашем костеле. Угу. Потому что сама Матильда была католической веры, и вот они приходили к единственному изображению Христа. Постепенно фигура эта была разбита, голова, как и положено, прости Господи, спилена. Головы ангелов наших используют на подставках в виде античной скульптуры. Одни нехорошие люди продают, другие глупые люди покупают. И представляют это как Диметру, Зевса, кого угодно. Да, это так вот у нас, Николаев наш славится. И разбита эта скульптура нынче находится. Но я думаю, что все-таки... Я к чему это? Это только одна скульптура. У нас таких было, наверное, более полутысячи. Что ж, на жаль, нам як завжди не вистачає часу. Цікава розмова, цікава, вас особливо цікаво послухати, Тетяна Миколаївна. Я обов'язково приєднаюся до ваших екскурсій наступного разу. Я ще жодного разу не була. Втім, на кладовище я, я його знаю. Дитинство у меня было еще таке. Я Наш дякую, человек. за те, що, да. Я дякую за те, що до студії. Дякую за Вам спасибо. Зустрінемо ще, адже тема я так считаю, мы не поставили крапку. Мы не имеем правосудия, да. просто, откровенно говоря. До встречи. Да, горячий. Если горячий. можно, маленькое послесловие. Я хотел бы, чтобы следующий эфир мне было уже не только что сказать, но и показать, что уже сделано, честно говоря. Мы будем усподеваться вот. mm -hmm. на все. Я не хочу чистить. Хочу привезти через какую то время, работу, вот, как бы то сделано а это, здесь сделано а это. Спасибо. Ваши слова до Бога. На все доброе.